Идемте покормим птичек. Куся! Будем? Только не намочите ножки. Смотри. Мама! Да, и гули прилетели. Чай. Давай, ты гули, а папа чайка. Все на лету хватает. Ничего не падает, кроме Осторожно, какашка. То, что упало, голуби собирают. Смотри. Бросай. Ура! Все скормили. Всю булку съели. А чайки, посмотрите, какие воровайки. А, они гоняют голубей, посмотри. Опа, еще давай. Вот так. Классно у тебя получается. Майкл Джексон завис. Нет, это просто торможение это- пленки. В смысле, торможение видео. О, устали.